так горит печь-камин. Только затопил. Тут у меня переключение. Так вот идет прямо вертикально огонь. А так идет через плиту. Сейчас зольник закроем. Поддувало. Вот он потихонечку. Сейчас, конечно, разгорелся хорошо. Поддув все равно идет через щели. Вот здесь вот кругом щели небольшие есть. Через них идет поддув. Стекло сильно не коптится, но я еще буду работать над ним. Вот наверху что-то закоптилось. А внизу более-менее чистое. Ну а в разрезе у меня печка вот так вот выглядит. Здесь поворотная пластина стоит. Когда поворачивается, огонь идет. Так вот, здесь плита. Ну а летний вариант или для розжига. Переключаем, она становится вертикально. И огонь идет напрямую в трубу. Вот такая вот печурка получилась. Сварил из четверки, по-моему, металл. Ну а здесь вот есть вот простинки. Через них хорошо идет горячий воздух. Конвекция. Топку обложил кирпичом, ну тут плохо видно. Шамотным кирпичом обложил, чтоб металл не сгорал. Вот так вот он вот горит без поддува. Где-то подсос все равно идет вот снизу, видимо здесь вот идет подсос возле дверцы. Ну там еще тоже уплотнитель надо будет ставить, что-то придумывать. А так, в принципе, нормальная печка, отличная и красиво. И жар идет от стекла хороший. Я на него брызгал водой, когда он нагрелся. Все выдерживает, не лопается. Ну так что вот. Со временем, конечно, потом еще ее обделаю, чтобы был культурный вид.